ветер в зонтике пускали, в класс богатый мы примчали. В золотой класс заходите, но сначала заплатите. Если нечем заплатить, не стану я тебя учить. А? Класс обычный проходи, там уроки ты учи. С львом учиться начинаем. Мы веселье продолжаем. Звонка трели раздавались, и на отдых мы помчались. Одну монетку я вручаю, одну дольку получаю. Цифры кто не изучает, тот все денежки теряет. Что вы, девочки, творите? Монету лишь одну платите. Откуда львенок этот взялся? План обмана не удался. К туалету подбегаем? Где для девочек? Не знаем. На уроки вы тусили, вас читать не научили. Звон мы снова услыхали. Класс обычный мы помчали. Учиться мы всего решили и учителей сменили. Хватит нам уж веселиться. Ну а вам пора катиться. А? Вместо спрайта так случилось. Привидение появилось. Пока поезда тут нет, на него куплю билет. Нажать кнопку я не смог. В этом львенок мне помог. Вот и поезд мой прибыл. Я в вагончик заскочил. Поезд сквозь меня промчался. Я ж на станции остался. Надо это исправлять. Чтоб тебя отправить в путь, нужно на тебя подуть. Грузовик я прикатил, ветродуй установил. Вентилятор запускаем и машинкой управляем. Спасибо, львенок, круто! Чтобы колой мне напиться, сперва нужно потрудиться. Папа вот в окно влезает, колу пить мне запрещает. От колы плохо может стать, животик будет раздувать. Ой, пуговица стрельнула, колу пить не разрешаю. Эх, без колы скучно мне. Лучше я схожу к сестре. Вырастить ты что желаешь? Колу ты в цветки пихаешь. Хитрый план есть у меня. Возьму колу для себя. Вот так чудеса бывают. В плодах банки исчезают. Я же тебе говорил, чтобы колу меньше пил. Верно, хватит колу пить. Лучше сок себе налить. Погоди ты, брат, кривится. Внутри кола там таится. План сестры, ну просто класс. Много колы есть у нас. Как напьемся сейчас колы. Много колы выпивали, вдруг раздулись и взлетали. Прости, папа, нас поймай. Колу пили мы, спасай. А, крепко пылесос держу, чистоту я навожу. Вау! Маме кто так помогает, тот вкусняшку получает. Вот тебе за старание мороженое. Йогурт вкус любимый мой. Ня-ня-ня. Посуду ты сперва помой. Если лень посуду мыть, посуду нужно удалить. Да-да. Ты посуду перемыл. Ты вкусняшку заслужил. Тарелки он не вымывал. Он их за окно бросал. Нет, мороженое не дам. Его сестре сейчас отдам. Молодец, дочка. Держи. Зачем посуду эту мыть? Мороженое могу стащить. Непростое это дело. Что же так затарахтело? А? Эх, мороженку забрали и на улицу прогнали. Что там в доме происходит? Ходуном чего он ходит? О!
львенок, жабу ты поймай и вкусняшку забирай. Я мороженое съедаю, жабку раз и накрываю. Мама так с сестрой упали, что с лягушкой мы взлетали. Фу, кусака, отцепись и за мной ты не гонись. Рот, кусака, открывай, рюкзак новый отпускай. Так собаку я таскал, рюкзак дочери порвал. Выпало все с рюкзака. Май сверкает, ха-ха-ха. Папа, мне нужен новый рюкзак. Что-то денег не найду. Значит, я домой пойду. Сделаю рюкзак сам. Надо мне точнее бить. Ай, пальцев новых не купить. Все, готово. Прибегай. Рюкзак новый забирай. Мой рюкзак вы зацените. На ее рюкзак глядите. Рюкзачок свой разложила и качели я сложила. Мы такого не видали. Скорее к львице побежали. Ну и ладно, как хотите, но ко мне не приходите. Вновь рюкзак я разложила, дом для всех соорудила. Крутой домик, просто класс. Меня в домик не пустили, и огрызком запустили. Сильный дождик вдруг пустился. Рюкзак в крышу разложился. Ой, потоп, меня спасите. С рюкзака меня снимите. Я рюкзак свой разобрала. Лодку я с него собрала. Влезай в лодку. Я в песочнице играю. Тучка вдруг тут прилетала и мой замок поливала. Зонтом замок защищал. Сбоку дождик поливал. Тучке быстро подбежал. Тучку зонтиком прогнал. Меня тучка испугалась. С мамой тучей возвращалась. Ну вот, остался я без замка. Папа в офис вот спешил. Зонтик сломанный открыл. Я на папу залезал. Капли зонтиком сбивал. Ветер сильный задувал. Зонтик с рук он вырывал. Тучка капельки бросает. Львенок капельки глотает. Древность мы все изучаем. Музей вместе посещаем. Шоколадку увидал. Из костей ее достал. От друзей своих отстал. Коридор крутой попал. С выступа я вниз свалился. На попы ты приземлился. Прыгал так, что закрутился. Вот у двери очутился. Чтоб замок с дверей мне снять, нужно код к ним подобрать. В нужный цвет я попадаю. Так я ключик подбираю. Вот зеленый весь собрал и по красным поскакал. С красным только завершил, в синий прыгать поспешил. Отдыха совсем не знаю, все цвета я нажимаю. Как цвета совсем собрались, двери сразу открывались. Как удачно я зашел, я сокровища нашел. С собой клад я забираю, о покупках я мечтаю. Но кабан мне говорит, клад нельзя мне уносить. Эх, хоть шоколадка осталась. Я козленка могу стать, если брокколи жевать. Можешь сам траву жевать, лучше я пойду играть. Малыш меня не понимает. Овощи есть не желает. Знаю, что мне рассказать, чтоб он стал ее жевать. Динозавр идет и злится, его герой наш не боится. К динозавру подлетает и прогнать его желает. Динозавр пинок раздал, и герой наш в пыль упал. Ей!
Брокколи я забираю, свой рассказ я начинаю. Герой на ноги вскочил, руки брокколи схватил, съел ее и сильным стал. Динозавра он поднял, как пушинку его нес, злюку в горы он занес. Наш спектакль продолжался, мопсик к нам играть примчался. На героя мопс шагает, брокколи герой хватает. Вновь он брокколи глотнул, мопса хватит, перевернул. Герой руку раздувал, мопсу брюхо щекотал. Мопс тот весело смеялся, а герой проголодался. Хочу сильным тоже стать, брокколи начну жевать. Вот какой я сильный. И я бандито, гастерлито, украданто, аграблянто. Патефон я забиранто, и скорее убеганто. Oh yes! Пирамиду забегал, саркофаг я там украл. Великан тут зазевался, без попы-то он остался. Чтоб конфетки не стащили, мы охрану вот включили. Чтоб конфеткам не добраться, надо средь лучей пробраться. Я преграду проходил, крокодилов проскочил. Стрелы быстро пробегаю, и к стеклу я прилипаю. Круг в стекле я просверлил, и конфетки приз схватил. Воришку сразу я узнала, кнопку жму, его поймала. Что творил, поразмышляй. Тут сиди и не скучай. Не хочу я размышлять. Начну ход, ключу копать. Ключ схватил, замок открыл, убежал и след простыл. Маячок я прицепил и воришку отследил. Сейф воришку открывал, где все вещи собирал. Ты попался, так и знай. Вещи всем ты возвращай. Извините меня.